Вот как определить место силы. Если видите два кактуса, растущих из одного места, это верный знак. Дерево рядом извивается, как будто его что-то закручивает. Это признак мощной энергетической воронки или лей-линии под землей. Здесь может быть вода, минералы, золото, что-то, что создает спираль, заставляющую все расти в этом месте с небывалой силой. Смотрите на кактус, его огромный размер и спирали на стеблях – еще один признак. В таких местах раскрываются тайные силы, и жизнь здесь обретает особую мощь и форму. Человек, оказавшийся в таком месте, ощущает прилив энергии, его мысли становятся яснее, а чувства обостряются.